Всем привет, меня зовут Николай, и я являюсь студентом Skill Factory по программе Frontend разработчик. Меня всегда привлекала сфера IT. По основной профессии я интернет-маркетолог, и поэтому наши профессии соприкасались, но я не знал, с чего начать. На долгое время решался, долгое время не мог как-то правильно подойти к специальности. В какой-то момент узнал про программу Frontend разработчик с нуля на Skill Factory. Посмотрел программу, э, посмотрел поддержку, то, что есть всегда поддержка менторов, есть чат с одногруппниками, не только, со всеми студентами, и решился. Вот, поэтому всем рекомендую, всем советую.